Привет, Вспыш! Что с тобой? Почему ты кашляешь? Я заболел. Мне очень плохо. Горло болит и нос заложен. Давай померим температуру. Давай. Я съезжу за градусником. Держи, Вспыш. Спасибо. Надо держать 5 минут. Хорошо. Типа спустя 5 минут. Ну что, Вспыш, 5 минут уже прошло. Давай смотреть, какая там температура. Да, давай посмотрим. О нет, 40. Я скорее съезжу за врачом, а ты жди здесь. Спасибо. Здравствуйте, больной. На что жалуетесь? У меня болит горло и насморк. А еще у меня температура. Какая у вас температура? 40. Кошмар. Сейчас тогда сделаем укол и закапаем в горло. Укол? Нет, не надо. Я не хочу укол. Но ты же хочешь выздороветь? Хочу. Значит, нужно сделать укол. Ладно. Сейчас принесу шприц. Как же я не хочу делать укол. Как думаешь, делать укол это больно? Нет, я думаю, это как комарик укусил. Ну ладно, посмотрим. Я так боюсь уколов, никогда их не делаю. Эх, я тоже. Ты будешь первооткрывателем. А вот и я. Сейчас я сниму колпачок и достану иглу. Готовься, Вспыш. Эх, я отойду подальше. Поворачивайся. О нет, игла такая большая, мне, по-моему, мне будет больно. Можно обойтись без этого? Нет, Вспыш, если ты хочешь выздороветь, то значит нужно сделать укол. Какой кошмар. Итак, готовься. Сейчас я буду делать укол. Эх, спасите. 1, 2, 3. Ай-яй-яй, терпи, Вспыш. Еще чуть-чуть. Все. Это было ужасно. Да ладно, тебе не так уж и больно. Осталось закрыть иглу колпачком. И сейчас будем брызгать в горло. Сейчас отнесу это в свой чемодан обратно. Итак, Вспыш, открывай горло. Ой. Итак, Вспыш, открывай рот. Широко-широко.
Вот и все. А я поправлюсь от этого? Конечно. Я приеду сюда еще раз через неделю. Мы посмотрим, как ты будешь себя чувствовать. Спасибо, доктор. Надеюсь, все будет хорошо. Я тоже надеюсь. Скорейшего тебе выздоровления. Спасибо. До свидания. До свидания. Ну как ты спишь? Как укол? Все нормально? Да, уже отошел. Ну а так, это, конечно, не лучшее событие в моей жизни. Да ладно тебе, главное, что все хорошо. Да, теперь будем ждать, когда я выздоровлю. Пять дней спустя. Привет, Вспыш, ну как твое самочувствие? Я выздоровел, чувствую себя отлично. Температура 36,6, все хорошо. Горло тоже прошло, соплей почти нет. Ура, Вспыш, я поздравляю тебя. Спасибо. Я думаю, что можно отправиться кататься по горке. Я тоже так думаю, но нужно же дождаться доктора. Ах, да. Ладно, будем ждать. Да. А вот и доктор. Ну как самочувствие больной? Все отлично, горло прошло и насморка совсем нет. А температура? Температура нормальная. Ну-ка, открой рот, я посмотрю. Да, все отлично. Доктор, а я могу пойти кататься по горкам сейчас? Если ты будешь тепло одеваться, то конечно. Я теперь никогда не буду легко одеваться и всегда буду надевать шапку. Спасибо, доктор. Не за что. До свидания. До свидания. Ну что, Вспыш, поехали? Поехали. Реклама. Привет, Вспыш. Что с тобой? Почему ты кашляешь? Я заболел. Мне очень плохо. Горло болит и нос заложен. Давай померим температуру. Давай. Я съезжу за градусником. Держи, Вспыш. Спасибо. Надо держать 5 минут. Хорошо. Типа спустя 5 минут. Ну что, Вспыш, 5 минут уже прошло. Давай смотреть, какая там температура. Да, давай посмотрим. О нет! 40! Я скорее съезжу за врачом, а ты жди здесь. Спасибо. Здравствуйте, больной. На что жалуетесь? У меня болит горло и насморк. А еще у меня температура. Какая у вас температура? 40. Кошмар. Сейчас тогда сделаем укол и закапаем в горло. Укол? Нет, не надо, я не хочу укол. Но ты же хочешь выздороветь? Хочу. Значит, нужно сделать укол. Ладно. Сейчас принесу...
Сейчас принесу шприц. Как же я не хочу делать укол. Как думаю, делать укол это больно? Нет, я думаю, это как комарик укусил. Ну ладно, посмотрим. Я так боюсь уколов, никогда их не делаю. Эх, я тоже. Ты будешь первооткрывателем. А вот и я. Сейчас я сниму колпачок и достану иглу. Готовься, вспыш. Эх, я отойду подальше. Поворачивайся. О нет, игла такая большая, мне, по-моему, мне будет больно. Можно обойтись без этого? Нет, вспыш, если ты хочешь выздороветь, то значит нужно сделать укол. Какой кошмар. Итак, готовься. Сейчас я буду делать укол. Эх, спасите. 1, 2, 3. Ай-яй-яй, терпи, вспыш. Еще чуть-чуть. Все. Это было ужасно. Да ладно, тебе не так уж и больно. Осталось закрыть иглу колпачком. И сейчас будем брызгать в горло. Сейчас отнесу это в свой чемодан обратно. Итак, вспыш, открывай горло. Ой. Итак, вспыш, открывай рот. Широко-широко. Вот и все. А я поправлюсь от этого? Конечно. Я приеду сюда еще раз через неделю. Мы посмотрим, как ты будешь себя чувствовать. Спасибо, доктор. Надеюсь, все будет хорошо. Я тоже надеюсь. Скорейшего тебе выздоровления. Спасибо. До свидания. До свидания. Ну как ты спишь? Как укол? Все нормально? Да, уже отошел. Ну а так, это, конечно, не лучшее событие в моей жизни. Да ладно тебе, главное, что все хорошо. Да, теперь будем ждать, когда я выздоровлю. Пять дней спустя. Привет, вспыш, ну как твое самочувствие? Я выздоровел, чувствую себя отлично. Температура 36,6, все хорошо. Горло тоже прошло, соплей почти нет. Ура, вспыш, я поздравляю тебя. Спасибо. Я думаю, что можно отправиться кататься по горке. Я тоже так думаю, но нужно же дождаться доктора. Ах, да. Ладно, будем ждать. Да. А вот и доктор. Ну как самочувствие больной? Все отлично, горло прошло и насморка совсем нет. А температура? Температура нормальная. Ну-ка, открой рот, я посмотрю. Да, все отлично. Доктор, а я могу пойти кататься по горкам сейчас? Если ты будешь тепло одеваться, то конечно. Я теперь никогда не буду легко одеваться и всегда буду надевать шапку. Спасибо, доктор. Не за что. До свидания. До свидания. Ну что, вспыш, поехали? Поехали. Реклама.